Всем привет дорогие друзья! Меня зовут Олег Сайн, компания Агрожилы. Мы представители немецкого завода КВД, который выпускает инжекторные агрегаты, а также рабочие органы по технологии Култан. Сегодня мы находимся в Харьковской области, это СМТ Близнюки. На данное хозяйство мы поставили два агрегата АПИ-6 Култан. На данном хозяйстве более трех лет уже практикуется технология Култан. И руководитель хозяйства решил приобрести еще два агрегата по технологии Култан и остановились на выборе АПИ-6. А ⁇ это украинско-немецкий проект. Для, в Украине для нас делают шасси. Все остальные комплектующие, здесь 85% комплектующих ⁇ это немецких и итальянских. Ну и сердце, скажем так, данных агрегатов ⁇ это, конечно, рабочие органы. Рабочие органы оригинальные КВД. Завод КВД на протяжении 15 лет уже выпускает рабочие органы по технологии Култан. И показали на протяжении 15 лет свою надежность и долговечность. Сегодня 4 октября, данных два агрегата мы поставили на хозяйство, в скором времени будем их запускать и проводить полевые работы. Будем носить азотные удобрения под озимую пшеницу. Поэтому до новых встреч, дорогие друзья, увидимся уже на поле во время внесения на данном хозяйстве. Всем пока, с вами был Александр, компания Агрожилания. Dollar, dollar, thats what I need. Hey, hey. Well, I need a dollar, dollar, dollar—that's what I need. Hey, hey. Said I need. Come in, help me carry this load